31 июля, ночь, ночная охота. Другого средства нет. Продолжаем охотиться. Вот эта гадость. Которая ест молодые корешки. Продолжение. Вот. Четвертый слизень. Скользкий, зараза. Так. Другого варианта нет. И так будет с каждым. Молодой охотник на охоте. Два слизня приползли есть убитого на предыдущей охоте. Это с час назад охотилась. Вот так. Вот. Молодой какой. Это два старых. Даже в кактусе сегодня нашла. Первая часть охоты не заснята. Не было времени. А ты убегаешь, да? Нет, дорогой. Ты не убежишь от меня. Все. Вот еще. Вот посмотрите. В одной, как они быстро бегут. Это их молодняк, вот этот розовый.
Говорят, медленный. Ага. Молодой охотник своей охотой занят. А дитя человеческое на слизни охотится. Я тут первый раз уже поохотилась, уже это второй заход. Ну вот еще красавец прибыл на труп предыдущего. Можно, конечно, во что-то их складывать. Я в прошлом году их в воду с солью. Ну, это если много. А если мало, можно и так обойтись. Вот, дорогой. Большие еще и пищат, когда их давишь. Фу. Ну что, где-то есть еще? Ага, попался. Вот. Иди сюда. Будем там давить. Думать, что он избежит своей участи.